Приветствую всех на своем канале. Сегодня хочу снять небольшое короткое видео. Возможно, кому-то оно поможет. В общем, автомобиль Opel Vectra C 2007 года. Пробег, в общем-то, не важен. Скорее всего, кручен-перекручен 50 раз. Появилась следующая проблема. Все было нормально. Но в один прекрасный момент при езде назад, то есть включаешь заднюю передачу, начинаешь трогаться и происходит удар. Первое, о чем я подумал, естественно, сайлентблоки, подвеска и все, что, в общем-то, с этим связано. В сайлентблоках люфтов нет, сайлентблоки новые. Проверил все 50 тысяч раз. Нашел люфт в рулевой рейке. Вот он, в общем-то, не знаю, получится, если услышите. Ну, мне не хватает, в общем-то, сил без колеса все это дернуть. Ну, в общем-то, люфт там есть. Вот, ну и осталось последнее, когда мы тормозим, когда останавливаемся именно. Мы тормозим и потом, получается, едем назад. Что происходит? Правильно, зажимается суппорт. Нужно лезть в тормоза. Тормоза-то еще не проверяли. И получается, ну я так посмотрел, вот внешне вот эта колодка есть, все хорошо. Это я снял суппорт. Начал снимать вот эту штуку, и с ней снялась вот такая вещь. Блин, не знаю, наверное, нифига не видно. Думаю, ну не могла ж колодка. Не, ну могла, как бы, но вряд ли. Вот прям до такого. Смотрим назад. И вот она, часть колодки. Фрикцион отвалился. Бил здесь, все перебил. Диск. Ну, диск, кстати, на самом-то деле целый. Но это не меняет того, что диски все-таки нужно менять, потому что на диске уже выработка. Хотя, нет, диск, наверное, оставлю. В общем, поменяю только колодки. Колодки взял вот такие. Производитель Cross. Хочу рассказать немножечко о этой фирме. Импортер данного бренда называется компания ООО Corparts, они же Motorline. Суть в чем? Огромная часть этих запчастей действительно сделана в Корее. У них корейские ГТД, приходят сами запчасти по типу Gyeoyong и так далее. Но вот, по крайней мере, на Vectra C вот эти колодки написано сделано в Корее, но ни хера это сделано не в Корее, это сделано в Китае, потому что любой уважающий себя производитель напишет свой бренд. Это какой-то no-name. Ну, ничего, что делать, поставлю, раз уж купил. Вот, то есть, ну а по факту, как бы, огромное количество запчастей, то есть вы можете заказать Cross, придет Valio. То есть это обычный упаковщик, который заказывает огромное количество запчастей именно в Корее и пакует в свои коробки. Вот, ну, как повезет, на разные машины по-разному. На Hyundai действительно очень много сделано в Корее. Ну, а мне вот досталось что-то сделано в Китае. Старая колодка. На колодке тоже опознавательных знаков никаких нет. Производитель их ставил не я. Производитель мне... вот кусочек виден. Но я так подозреваю, что это производитель Cortex. На этой колодке. Так, сейчас ототру. Скажем так, в прямом эфире. Мин, что-то, блять. Может и не Cortex. МК что-то написано. В общем, не знаю, что это за производитель. Сейчас попробую, может, оттереть ради уже интереса. И тогда сниму, что тут, в общем-то, написано. К сожалению, определить производителя колодок мне не удалось. Ну, хотя бы расскажу тогда, как что менять дальше. Дальше чистим вот эти посадочные места под колодки с помощью напильника. Я решил не снимать скобу. По-хорошему, конечно, нужно снять. Но она вообще в хорошем состоянии. То есть ржавчины-то практически нет. У колодки еще бы ходили и ходили, если бы их не оборвало.
Достаем резиновые уплотнители, которые вот здесь стоят, для направляющих суппорта. Чистим, ну, в моем случае скотч-брайтом, либо можно чистить наждачкой. Так, ремкомплект, который я взял. Так, по-моему, гулец суппорта переднего Френкет. Типов ремкомплектов бывает несколько. Есть полные с направляющим, мои направляющие в хорошем состоянии, поэтому их оставляем. В это входит две резинки, вот эти поднаправляющие, и две заглушки. Еще раз артикул. В общем, кому надо, заказывайте.